пушистики. Вы опять делите нору. Справа лиса Василиса, слева лис Альф. Урчит Альфик. Это совершенно безобидная песня. Они не могут друг друга обидеть, поэтому я их не разгоняю и разделяю. Альфик, ваши звуки. Васенька, ваши звуки. Кто громче орет, того и тапки. Альфик обиделся и пошел в нору под другой елкой.